Давайте мы вам расскажем про розетки под холодильник. Говорим про встроенный холодильник. Представим то, что это ваш холодильник. Снаружи зеленый, главное, чтобы не было зелени внутри. Для него розетка должна быть 10 сантиметров от уровня пола. Почему это делается? Когда вы его сюда поставите, вы не сможете за него залезть и подключить ее. Вам надо, чтобы вы нижнюю плашку скинули, там внизу подлезли, подключили, выключили, и чтобы все у вас было классно, и чтобы была у вас ремонтопригодность, и все было хорошо.